Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня, друзья, в этом видео мы поговорим о том, что не должно быть категорически в вашем доме, от чего вам срочно нужно избавиться и как правильно это сделать, чтобы только светлые и положительные энергии наполняли ваш дом и окружали всех, кто в нем живет, а соответственно приятные моменты, счастливые события только приходили в вашу жизнь. Поэтому обязательно просмотрите это видео от начала до конца. Друзья, будет очень много полезной, важной, нужной и интересной информации. Об этой информации вы нигде не найдете в интернете. Прямо сейчас ставьте лайк этому видео, а в комментарии напишите следующие волшебные слова. Я благодарна за каждый полученный денежный поток. Я открыта для новых идей, которые могут мне приносить больше денег. Обязательно пропишите и ваше полное имя. Еще раз, я благодарна за каждый полученный денежный поток. Я открыта для новых идей, которые могут приносить мне больше денег. Вы знаете, на протяжении всей своей жизни мы окружаем себя различными вещами и порой приносим что-то в дом и не задумываемся о том, нужна нам на самом деле та или иная вещь. И делаем так просто потому, что данная вещь нам понравилась сию минуту, в данный момент. Есть подарки, которые попадают в наш дом от близких и порой не очень людей. Хотим мы этого или нет, но мы боимся им отказать. Мы принимаем все без исключения. Также в доме храним вещи, которые приобрели много лет назад. Они стали для нас дорогими, некоторые из них имеют особый смысл и значение. Но мало кто из нас задумывается о том, что каждая вещь несет свою энергетику, вибрации и способна притягивать в наш дом как положительные, так и отрицательные энергии. А есть и вещи, которые способны разрушать все, что их окружает, перекрывая доступ для наших нужных для нас энергий. Когда в нашем доме накапливается большое количество вещей, мы не можем контролировать энергии, которые в него поступают, а эти вещи, которыми мы долго не пользуемся или же которые имеют изъяны, способны притягивать негатив и мешать энергиям, которым важно передвигаться по дому. Если наш дом становится обителью для негатива, в нем становится тяжело находиться. Самое простое, нам не хватает воздуха, пропадает нормальный сон, начинают преследовать кошмары и страхи, а депрессии и плохое самочувствие не заставляют себя долго ждать. И через короткий промежуток времени нахождения в своем же родном доме возникает желание просто выйти из него и больше не возвращаться. В нем портятся отношения между членами семьи, а после этого и у каждого человека, живущего в таком доме, в жизни начинают происходить проблемы, преследовать неудачи различного рода. Итак, что же вам нужно убрать из своего дома? И это желательно начать делать уже после того, как вы просмотрите это видео. Итак, старые, порванные, поломанные вещи. Они мешают поступлению денежной энергии, притягивая в дом денежные проблемы. А порой, если ничего не менять в своем доме и в своей жизни, то и безденежье. Не стоит забывать и одну очень простую истину, что вы никогда в свою жизнь не получите ничего нового, пока не избавитесь от старого, что занимает не только физическое пространство, но и энергетическое. Также старайтесь избавляться от вещей, которые вам точно не нужны или которые у вас находятся без дела. Но перед тем, как вынести эти вещи из дома, зажгите восковую свечу, сделайте вокруг них 3 круга, проговорив такие слова: огонь силой своей помогает, эти вещи любой энергетики лишает, их обнуляет, они больше угрозы в себе не несут и вред абсолютно никому не будут причинять. Когда скажете эти слова, капните 3 капельки воска по центру кучи из ваших вещей, которые вы сложили. Затем
Затем соберите все это в один пакет, посыпьте сверху 3 щепоточками соли. Если свеча за это время не догорит, затушите ее и также положите в этот пакет. Вот это простое действие поможет вам не только избавиться от ненужных вещей, но и разорвать с ними связь. Сделайте это, и вы увидите, сколько новых и полезных вещей и предметов у вас после этого действия появится. Теперь давайте вернемся с вами к списку того, чего не должно быть в вашем доме. На вашей кухне не место надбитым тарелкам, чашкам. Такая посуда приносит в дом финансовые проблемы, а те члены семьи, которые больше всего используют ее, могут даже потерять работу, что прекратит любые денежные поступления. Не стоит игнорировать и различные потертости на посуде. Это касается и позолоты на чашках, тарелках, так как нарушается целостность круга, а соответственно искажается любой энергетический посыл, что ничего хорошего, соответственно, вам не принесет. Сковородки, которые уже невозможно отмыть, к которым прилипает еда во время готовки, также должны быть убраны из вашего дома. Не только из-за того, что это не эстетически и давно пора заменить их на новые, а еще из-за того, что когда еда прилипает, портится, у вас не получается то, что вы задумали. И вы начинаете что? Нервничать, расстраиваться. И еда принимает весь этот негатив от вас. Во время того, как вы и ваша семья принимаете эту пищу, вы вбираете данный негатив. Затем начинаете излучать его и притягивать, соответственно, в большом количестве. Ведь вы знаете, что человек притягивает только то, что излучает. Это принесет вам проблемы со здоровьем, с суставами, с позвоночником. Поэтому замените вот такие атрибуты на новые и не рискуйте. Кастрюли также должны быть чистыми, ухоженными, не иметь вмятин, сколов. Если они эмалированные, так как они часто контактируют с водой, такие погрешности способны притягивать негатив, а вода все это еще и в придачу приумножает, и вы снова-таки принимаете его вместе с едой в пищу. Если вы будете использовать погнутые кухонные ножи, вилки, или же если на них будут видимые изъяны, все это будет разрушать в такой момент свое энергетическое поле, и вы станете подвластны любому чужому влиянию извне. Вас легко будут сглазить или же подчинить своей воле, поэтому им также не место в вашем доме. Многие люди любят накапливать такое, как пустые банки, бутылки, как говорится, а вдруг когда-то пригодятся. И потом удивляются, что много работают, а заработать в действительности ничего толком не могут. А ведь нет ничего удивительного, так как такие емкости, кроме пустоты и безденежья, не способны ничего больше притянуть. Их место в подвале, в гараже, в кладовке, но ни в коем случае не на вашей кухне или же в спальне, что еще хуже. Поэтому научитесь от такого избавляться. Оставляйте такое количество, которое вам действительно необходимо. И обязательно вовнутрь кладите по лавровому листу и монете большого номинала. А также они должны быть закрыты крышками. Используя вот этот старинный секрет, вы никогда не останетесь без денег. Далее, старые мочалочки для кухни, различные тряпочки, полотенца, особенно на которых есть дырочки, должны меняться периодически. Ведь если вы будете использовать такие вещи и жалеть их, благополучие уйдет из вашего дома. Зашитые полотенца притянут денежные потери. Старые закрутки, крупы, у которых стек срок годности, специи, должны также вовремя покидать ваш дом. Кухня, помните о том, что это сакральное место в доме. И также именно кухня отвечает за достаток и изобилие. А такими продуктами вы целенаправленно притягиваете в нее негатив, что принесет вам не только проблемы с поступлением денег, но и разрушит особенную энергетику вашего жилья, чем принесет каждому члену семьи свой вред и свои проблемы, от которых не получится с легкостью избавиться. На кухне не должна находиться и старая техника, ведь которая не подлежит ремонту. Во-первых, если задуматься, зачем вы ее храните? Вы сами не сможете дать ответ на этот вопрос. А во-вторых, пока у вас место занято тем, что не работает и притягивает только ненужные энергии, и тем самым перекрывает доступ к нужным, вы не сможете получить ничего нового. Избавляйтесь от таких вещей без сожаления. Показывайте, что вы готовы к чему-то новому, к положительным изменениям. И вы знаете, они не заставят себя долго ждать.
Стоит раз в 3 месяца перебирать все документы в доме, пересматривать накопившиеся чеки, упорядочивать квитанции. Все, что не нужно, не должно залеживаться и накапливаться, так как, казалось бы, такие безобидные вещи, а негатив приумножить способны достаточно легко. Такие бумаги лучше сжигать, выйдя на улицу, так вы и негатив сразу будете весь убирать, который данные бумаги уже успели притянуть. Перед тем, как заняться шкафами, нужно посмотреть на свои вещи со стороны. Все то, что вы уже давно не носите, вынимайте первым делом. Затем глядя на что вы испытываете неприятные ощущения или эмоции, так как такие вещи очень опасны и способны притягивать проблемы различного рода. После этого пересмотрите обувь, так как старая порванная обувь способна перекрывать сильные энергетические каналы, а также она показывает денежной энергии, что вы жадные, так как вовремя не избавляйтесь от таких вещей, а денежная энергия к жадным людям никогда не придет, ведь это не соответствует ее правилам. Если то, что вы отложили, имеет еще приглядный вид, отдайте нуждающимся. Нет, значит выкиньте. Когда шкафы освободятся, подожгите лавровый лист и окурите, и проговорите обязательно такие слова: «Связи со старыми вещами больше не имею. От них избавилась, для чего-то нового место освободила и положительной энергии приманила». Это поможет притянуть то, что бы вы хотели увидеть в данном шкафу. Также нужно быть осторожными и со старыми постельными комплектами. Если они будут зашиты, были порваны, и вы продолжаете их использовать, то знайте, что вы притянете в свою семью не только личные проблемы, размолвки, недопонимания, но и поставите блокировку для поступления энергии, которая отвечает за достаток. Если вовремя не исправить это, нужда придет в ваш дом. Финансы, которые вы накопили, вы можете их в любой момент потерять. Постель должна быть обязательно из натурального материала. Пусть их будет немного, но вы должны испытывать удовольствие, используя ее. Она должна вызывать у вас счастье. Во время сна вы таким образом будете притягивать положительные энергии к себе и к своей второй половинке. А отношения будут крепкими в таком случае. Не стоит накапливать и детские игрушки, которыми ваш малыш не играет, те, которые поломаны или порвались, так как все это способно притягивать негативные энергии, а ребенок имеет еще и слабое защитное поле. Продолжая находиться в окружении таких игрушек, он будет окружать постоянно негативом, из-за чего будет ощущать постоянно беспокойство, капризничать или плохо спать. Поэтому избавляйтесь от таких вещей и старайтесь, чтобы ваш ребенок находился в окружении только целых, хороших и нужных вещей. Так вы сможете его обезопасить от того, что способно ему навредить. Детские вещи, с которых вырос малыш, отдавайте без сожаления. Но перед тем прополосните их обязательно в соляном растворе, чтобы разорвать связь с вашим малышом. Если вам когда-то нужны еще будут детские вещи, они обязательно к вам придут в нужном количестве. Ведь хорошие поступки возвращаются. Отдав на каком-то этапе, вы получите, когда нужно будет именно вам. Не стоит и накапливать большое количество вещей, предметов, атрибутов, чтобы потом не возникал вопрос, а как от всего этого избавляться. Но не держите в доме то, что вызывает у вас неприятные эмоции. Научитесь правильно и вовремя избавляться от ненужных вещей. Это поможет не только не перекрывать доступ к чему-то новому, но и сделает так, что проблем с деньгами у вас никогда не будет. Все, что вас окружает, должно притягивать счастье, радость, любовь, гармонию, а не наоборот. Помните об этом. Вещи – это всего лишь вещи, и они должны служить вам, а не вы им, притягивая то, что вы пожелаете, а не наоборот. Вы не должны попасть в зависимость от них. Ну и, конечно, не забывайте, все новое приходит только в тот момент, когда вы от старого избавляетесь, когда вы убираете, даже следа не остается от того, что вам напоминает, например, прошлое, или есть вещи, которые несут в ваш дом и вашу жизнь негатив. Поэтому выбрасывайте, избавляйтесь без сожаления
от вещей, предметов. И вы увидите, какая легкость будет вас наполнять, а светлые энергии, окружая вас, будут только радовать. Поэтому помните о том, что ревизию нужно стараться делать. И чем чаще вы это будете делать, тем лучше именно для вас. Помните об этом правиле. Пока вы это игнорируете или вы считаете, что это все ерунда, что вас это не касается, будут проблемы. Потому что иногда приходишь к кому-то в гости, и, знаете, человек открывает шкаф, а у него все вываливается. Задаешься вопросом, столько вещей. А вот мне пригодится, а вот может быть. И вы знаете, вы тем самым ограничиваете себя. И после этого это все приводит к состоянию, что у вас постоянные проблемы и с деньгами, и постоянные денежные проблемы. Поэтому, чтобы этого не было, обязательно обращайте на это особое. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео, в комментарии прямо сейчас пропишите следующую волшебную фразу, которая звучит следующим образом. Я благодарна за каждый полученный денежный поток. Я открыта для новых идей, которые могут принести мне больше денег. Истина, да будет так. Друзья, это очень важные слова, поэтому обязательно их пропишите. Друзья, ну а прямо сейчас на экране вы видите два всплывающих окна. Это следующие рекомендованные видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам мыслимых, друзья, и немыслимых благ. Услышимся с вами уже буквально в следующем видео.